Вечером 14 апреля в дежурную часть райотдела полиции обратилась жительница Визинги и заявила о грабеже. Участковому пенсионерка озвучила имя односельчанина, которого пустила на порог, и не побоялась, что тот ранее был неоднократно судим. В ходе совместного времяпровождения данный гражданин под угрозой ножа совершил преступление. Как она обратилась по первичной информации, грабеж, хищение денежных средств. В ходе разбирательства с сотрудниками полиции было установлено, что также этот гражданин совершил изнасилование данной гражданки. 33-летнего Николая Попова вскоре задержали. Он написал явку с повинной, признался в изнасиловании, а вот грабеж долгое время отрицал. Оказалось, чтобы подавить волю к сопротивлению, пьяный уголовник стал угрожать гостеприимной хозяйке ножом, а затем повел запуганную жертву на чердак. После надругательства над пенсионеркой еще и решил поживиться ее деньгами. Где лежала сумка, помните? Внизу. Внизу лежала. То есть вы ее взяли? Достал деньги и ушел. Кто-то это видел, вот всю эту процедуру? Она где стояла? Здесь, помню. Наблюдала за вами? Да. Понимаю. Вы какие-то угрозы ей высказывали? Нет. Высказывали. Она что-то просила от вас, когда вот вы похищали? Оставить деньги. Вы оставили? Да. Ну, всю сумму оставили, которую взяли? Нет. А какую? Часть. Ну, какую помните, если... 2000. А забрали с собой? 4. Время 12 часов. Силовики выяснили, Николай Попов буквально за сутки до преступления освободился из мест лишения свободы, где отбывал очередной срок, причем также за изнасилование пожилой женщины. После возвращения в Визингу мужчина, у которого не было ни кола, ни двора, первым делом пошел к сестре. Та его было пустила, пока не вышел конфликт за столом. Там, опять же, все началось с распития спиртного, а закончилось тем, что на фоне алкогольного опьянения, на фоне какой-то бытовой ссоры он нанес сестре не менее 3 ударов кулаком по лицу, а затем, чтобы она не обратилась в полицию, он взял нож и, приставив этот нож к горлу, потребовал от нее, чтобы она не сообщала в полицию по страхам ее убийства. Николая Попова признали виновным в угрозе убийством, грабеже и изнасиловании. Суд учел его активную помощь следствию и назначил 6 лет лишения свободы. Как ни странно, рецидивист решением суда оказался вполне удовлетворен и обжаловать его не стал. Спокойно вернулся в места не столь отдаленные.